Этой сильной личности характерны такие качества, как энтузиазм, ум, трудолюбие и терпение в достижении жизненных целей. Звук «Н» говорит о высокой трудоспособности и одновременного отвращения к бесполезной работе. Человек с буквой «У» в имени аккуратен и педантичен, расчетлив и бережлив. Гласная буква «У» вносит в характер хитрость, а именно умение тщательно скрывать истинную цель своих намерений, способности политика. Владельцы этого имени всегда подумают, прежде чем начать действовать, но их действия в основном приводят к застою в делах. Склонны проявлять сдержанность и могут быть застенчивыми. Носителю имени не придется заставлять трудиться. Звук «Б» в этом имени вызывает стремление финансово обеспечить свою жизнь и отражает стремление к материальным благам. Буква «Б» в этом имени вносит в характер человека потребность в острых ощущениях. Острый критический ум, усердный работник, но не переносит безрезультатного труда. В любви часто капризны и нуждается в человеке, способном управлять отношениями и принимать противоречивый характер партнера. Буква «Н» в этом имени не раздражает окружающих, но с этим человеком придется долго дискутировать на любую тему. Натура широкая, но непредсказуемая в порыве эмоций. Редко встречающийся в именах звук «У» воспринимается на слух свежо и оригинально. Они всегда стремятся действовать. Способность не обманываться видимостью, а вникать в существо. Это силы и желание что-то начать и осуществить. Стремление быть первым, лидерские и организаторские способности, большая склонность к действиям. Эти люди – выдающиеся организаторы и обладают большим количеством внутренней энергии и жизненного оптимизма. Данное имя связывает с красотой, парадностью и в то же время замкнутостью и ограниченностью из-за звука «Д». Буквенное значение имени во главе с буквой «А» означает силу духа и стремление к успеху во всех сферах жизни. Головокружительная любовь, риск коммерции, пробивные способности – вот цвета этого имени. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.